проживают люди пожилого возраста. Инвалиды первой и второй группы, которые уже достигли 18 лет. Это люди, которые нуждаются в постоянном э, постороннем уходе, в медицинском обслуживании и не имеют родственников, которые должны досматривать их согласно закону. В доме милосердия на сегодняшний день проживает 52 человека. Из них это 26 инвалидов, 3 инвалида детства, 17 колясочников. Это люди из разных районов нашего города, которых вот привела сюда судьба. И я вам должна сказать, что, наверное, люди, которые проживают в домах милосердия, у них продлевается жизнь. Почему я вам объясню? У нас круглосуточно работает медицинская сестра. В каждой комнате у нас есть кнопка экстренного вызова. То есть если человеку становится плохо, он в любой момент может пригласить медсестру. В комнатах проживают у нас жители по два человека. У нас в Доме милосердия работает манипуляционный кабинет. То есть если по назначению врача необходимо сделать какую-то инъекцию, поставить капельницу, нам не нужно ввести в больницу, все это делается на месте. Работает комната физ-процедур, есть у нас комната ароматерапии, которую очень любят наши жители. Это релаксация, это, то есть вдыхают они арома масла, слушают музыку. Во время зимнего периода для поддержания иммунитета наших жителей мы еще организовываем такой как фитобар. То есть это чаи травяные, вот, это тоже как бы поддерживает их состояние здоровья. Скучать им здесь не приходится. У нас проводится всегда культурно массовое мероприятие. Работал на шахте Орженикидзе, перевели на шахту Лень, там, там коллектив был малый. Ну я, а тогда заболел то Вийшов з шахти, курси курс і шоферував. 50 років пішов на пенсію та жили з бабусею. ні бабуся померла. Дом її був я з прийми прийшов, вона на 11, років старша мене була. Ну, В неї двоє дітей було, так як це ж дідська хата. Ну вони продали. Вона ж не моя, фактично. Тут сусідка була моя, та я приїхав, подивився. Ну і сам прийшов це. Ж. І так оце п'ять годин був. Я сам добровольний, мене ніхто не... Я вам кажу, що син навіть казав, що мовний позор мене, а тоді бачив, що я сам. Раніше було, як віра тропив вона була, була, як вона масовий масу риба. У мене вже досить баян її в кнаті, на сход тут був, ми займалися песню. телевизор, книги, это, газеты, так и занятия у нас. На первом этаже у нас есть библиотека, то есть у них есть возможность почитать какую-то литературу. Точно так же мы делаем подписки для наших жителей, чтобы они были в курсе, допустим, событий, происходящих на сегодняшний день. У нас здесь ситуации разные. У нас люди находят свою вторую половинку в Доме Милосердия. Да, у нас даже была такая ситуация, что официально оформили свои отношения. трудных работах работала, на путях работала, на кирпичном заводе работала, а за оператором котельни на ВСЧ. Mm -hmm. Вот, я котельню приняла сама, новую котельню. У меня удостоверение было, mm -hmm. все. Вот, я училась на это. С ногами одна нога начала гноиться, потом вторая. Потом дошло до того, что на котельне взорвался котел по работе. Я подменяла и на паровом отоплении, и там, где не было человека, бросала бросали туда. И получился ожог. Вот попала в ожоговое отделение. С больницы я приехала, потому что у нас квартира была на Дежинке, по Ильичевской, и там двухэтажные дома, вот эти старые, знаете. Это одна, одна комната. В общем, 9 квадратов комната и кухня была. Сын у меня там старший прописанный был. Но потом Павлик продал квартиру и уехал. Уехал в Россию, у меня дочь за границей там живет. Вот. Я пролежала там годы три месяца. Потом сюда меня это направили. Здесь я познакомилась с Леней. Ленин Павлович тоже. Гончаренко. Вот. Семь месяцев встречались. Потом в 2005 году, 4 февраля, февраля еще Валентина Петровна была это, директором здесь, нас соединили. Ну, жили в гражданском браке 4 года. Потом в 2008 году, 11 июля, расписались. Мы приехали сюда, переехали в эту комнату, сразу в 9 мы жили. У меня был кусочек материала, пошила занавесочку на вешалку. Вот. Купила клееночку, купила скатерочку. Да так постепенно вот это все и оборудовала. И вот в 2014 у Леня болел эпилепсией. Потом в 2011 году инсульт получился. И в 2014 году вот это скончался. Жили хорошо, любили друг друга, помогали друг другу. Когда приходит весна, то те жители, у которых физически хватает сил, они выходят вместе с нами на чистые четверги, на субботники. Кривый Рог я приехал в 1958 году, поступил в шахту работать. В шахте я проработал почти 15 лет, а в 1983 году я ушел на пенсию. Стало одолевать, болезни стали одолевать, старость. У меня так получилось в жизни, что я лишился крови над головой. Жить мне негде было. И я пошел и попросился, чтобы они меня определили в Дом престарелых, то есть в дом милосердия. Честно говоря, очень хорошо жить здесь. Кормят хорошо. И спать положат, и разбудят. Все как положено. И забота, и уход. У меня пенсия очень небольшая, почти 4 тысячи. Вот. Одну четвертую часть я получаю, и мне хватает, например, до сладости там, вот, что-то вкусненькое купить, покушать там и так далее. А остальное все тут есть. Я, например, люблю э, читать книги. У меня хороший телек. Вот. Если хорошая передача или там... Футбол или бокс, или там, вот, лыжные соревнования. Это все я смотрю, потому что для меня все равно жизнь остается интересной. Как молодые сейчас живут, вот, чем занимаются, вот. Своими успехами. Мне интересно, как они. Ну, а в основном, вот, когда потеплее станет, вот, можно выйти погулять, э, нас никто здесь не запрещает. Э, пожалуйста, если позволяет здоровьеша, человек еще ходит, ему с удовольствием разрешают идти, пожалуйста, гуляй, отдыхай, можно загорать. Вот эти домики, которые вы видите, это сделал тоже инвалид первой группы Виктор Ганин. У него только одна рабочая рука, но несмотря на это, он вот находит себе занятия и вот делает такие домики. И дарим мы всегда гостям, когда к нам приезжают, и когда участвуем 24 числа на выставке на День независимости, тоже выставляем его работу. Вот он делает такие домики, еще шкатулочки.

то если до 1 апреля у нас работало отделение социально-медицинских услуг, которое работало круглосуточно с ночным пребыванием, то на сегодняшний день это будет дневное пребывание. Само название говорит о том, что люди будут пребывать из 8.30 до 17 часов. Это будет немножко неудобно для наших граждан, которые проживают на районе, микрорайоне Восточном и на военном городке, потому что добираться им будет немножко сложнее. Но, к сожалению, ни район, ни город изменить это не может, потому что это постановление, которое мы должны были выполнить. Ну, я хочу сказать, что в территориальном центре работе люди многие знают, потому что они считают этим вторым домом, особенно одинокие люди, потому что, вы знаете, самая большая проблема на сегодняшний день – это одиночество. Поэтому они ищут пути, как решить данные вопросы. И человек, который знает, и которому нравится, которому действительно мы помогаем, он обязательно поделится со своими соседями. Поэтому хочу сказать, что если вы встречали людей, спрашиваешь, куда направляешься, говорит, профилакторий поэтому они этот дом называют профилакторием. Кроме того, я хочу сказать о том, что на сегодняшний день мы создали такие все услуги для наших одиноких граждан, что вот человек, который попал в жизненную ситуацию, ну вот представьте, он всю жизнь проработал на работе, да, сегодня он вышел на пенсию, или, не дай бог, случилась инвалидность. Естественно, начинается паника, а как же жить на эту пенсию, а как же быть, если он был всегда востребован. Поэтому, приходя к нам, здесь мы начинаем проводить с ним работу, что психологически. Предлагаем провести курс оздоровления в нашем отделении. Кроме того, для одиноких мы создали, который уже функционирует больше 8 лет и пользуется большой популярностью, бытовой комплекс. Человек по ходу может зайти, сдать одежду в прачку, может отремонтировать обувь, зайти, если нуждается в одежде. За первый квартал мы, по-моему, 150 человек да, обслужили. Да. Да, в этом плане именно выдали одежду. Вот, пожалуйста, головные уборы, кофты, да, все, что, все, что человеку нужно. Ну и здесь, там женский отдел, да, многодетные семьи, то есть все люди, которые в районе попали в сложную ситуацию, независимо, могут обращаться, да и обращаются. Это швачка наша. И вот одинокий человек приходит, выбирает себе одежду. Что-то где-то не подходит. Не отходя, как говорят, от кассы, Сразу подрезали, подшили, ушили. Я хочу сказать о том, что, смотрите, сейчас идет акция по поводу Красного Креста, месячник Красного Креста, да, мы начинаем собирать детскую одежду. Как вы видите, что у нас здесь есть отделы. Вот как раз одежда для бездомных граждан. То есть любую минуту, то да. есть это вот, как бы неприкосновение, если человек сегодня появится какой-то, мы можем ему выдать одежду. И пока здесь он оздоровится у нас вечером, все постирано, поглажено, обувь сделана, и он возвращается домой. Разве это не помощь? Это большое поспорье и помощь для наших одиноких граждан. Поэтому я хочу сказать, что такие центры, они должны существовать, и они действительно помогают, реально помогают, оказывают помощь. Родилась в Кривом Роге, на, на Черногорке. Училась в 17 школе. Потом техникум, потом шахта-гигант, потом ингулец, ингулецкий горно-обогатительный комбинат и завод Криворусталь. На Криворустале я отработала больше 46 лет. Еще я работала, у меня погиб сын, еще работая, умер муж, и я осталась сама. И сама я уже 12 лет. У меня только сестра, которая тоже на пенсии, и у нее есть дочь. Сын в Киеве, дочь тут, но ну, тоже далеко, аж на Севгоке. Но если, если что, они, конечно, ко мне прилетят. Ну, вы сами понимаете, Севгока, сюда. Ну, я не дуже их загружаю, потому что молодые люди. И это само собой, и не, не в одном районе мы живем. Сильно болела. Ну, стрессы дали о себе знать. Доболелась до того, что ходить я не могу. Ну, я по квартире я, я передвигаюсь, а на улицу это проблема. Поэтому, когда вот было совсем плохо, пришлось обратиться в соцслужбу. Подсказали, если бы не было да еще такого соцработника, то я не знаю, как бы я жила. В любую минуту, или ночью, или днем, или утром, не мой день, мой день, если я позвонила и сказала, Таня, мне надо там лекарство, или Таня, у меня нет хлеба, значит, она бросая всех, и цены не за мною, это я, я, знаю. В центре мне очень все нравится. Я, я говорю, не надо меня кормить. Ну, только, чтобы я там побыла месяц, я набираюсь энергии такой, какой, какая надо. Там концерты, там Тамара Петровна, как она их организовывает, это непонятно. Но через день концерт, а это эмоции, это ты оживаешь, ты чувствуешь, что ты не на стороне. Я считаю, что это хороший коллектив, что мы попали в хорошие руки. Находясь под опекой этого центра, я чувствую, что я не на обочине. Вот как у меня есть подруги, в яких дети есть, но они, они не пользуются вот такими всем, всеми благами, как, что я пользуюсь. Поэтому для меня центр – это самое главное. Примерно. Так, моя. Да. так да. она вообще она не художник, она не не рисует ничего. А захотелось ей, походила в студию какую-то там что-то оплатила и начала рисовать. Ну як я не повесил. Я скажу про Лидию Николаевну, их ним захожу уже пять лет, да? У нас знаешь, очень дружеские отношения. Мы с ней на море ездили, отдыхали. Так что все у нас хорошо. Mm -hmm. Все, Лидия Николаевна вообще это человек, который понимает, вот все, что в квартире, у меня есть такая кота, изюминка такая, что нам чего-то что-то сделать.